Приехал ко мне клиент на Audi A4 17 года. Я говорит: Миш, посмотри, что-то у меня скрипит то там, то тут. Надо подклеить, наверное. И стал я смотреть. Это Audi 2017 года. Еще она, господи, сделана-то. Скрипит тут, друзья, просто все, блядь. Чего только не коснись. Я просто слегка нажимаю. Это просто ужас. Даже потолок скрипит. Вот такие вот классные машины приобретают люди за 2 с лишним миллиона.